Меня зовут Ольга, мне 44 года. Я театральный художник, работаю в театре. Je m'appelle Olga, j'ai 44 ans et je travaille au théâtre. Ok. Chaud. Quelle qualité les femmes biélorusses recherchent le plus chez un homme? Какие качества мужчине вы ищете? Мне нравятся свободные люди. Ну, в мужчине это вообще, когда человек свободен от каких-то предрассудков, он любит жить, любит жизнь, уверен в себе, и у него замечательное чувство юмора. А еще доброе и чувственное сердце. J'aime les hommes libres et liberté de penser, de vivre, et j'aime vraiment les hommes qui aiment et qui ont le sens de l'humour. Est-ce que vous souhaitez vous marier? Хотели бы вы выйти замуж? Ну, я думаю об этом. Je pense à cela. Можно сказать, выйти замуж чисто гипотетически звучит странно. Замуж выйти хочется именно за конкретного человека, с которым будет хорошо. Поэтому, когда нету объекта, вот просто выйти замуж, я как-то себе это не представляю. Je pense que je dois me marier avec un homme que j'aime. Voilà. Et simplement, se marier, cela ne me convient pas. Ce doit être un homme que j'aime. Elle doit être amoureuse. Он должен быть влюблен в вас. Конечно, безусловно. Bien sûr. Elle n'épousera jamais un homme pour ses origines ou pour un passeport. То есть и вы не выйдете замуж за человека только из-за его паспорта, из-за его гражданства. Нет, конечно. У меня жизнь одна, я хочу ее прожить счастливо. J'ai une vie et je dois vivre heureusement. Ouais. Vivi, est-ce que vous voulez avoir des enfants? Хотите вы иметь детей, есть ли у вас сейчас уже дети? Да, у меня есть любимый сын, ему 13 лет. Была мечта иметь дочь еще, но я фаталист, я уповаю на небеса, как получится. J'ai un fils, 13 ans, il a 13 ans, et j'ai rêvé pendant beaucoup de temps d'avoir une fille, mais si le Dieu me la donne, je serai contente. Donc elle veut une petite fille. Вы хотите маленькую девочку? Да, я хочу девочку. Oui, elle veut. Que possédez-vous de plus cher à votre cœur? Что самое важное в вас? Во В вашем мне? сердце именно в плане любви. Еще раз, что во мне лично? En elle? Non, tout simplement, alors ça peut être, je sais pas, par exemple un téléphone, ça m'étonnerait, ou sa voiture, ou son enfant, ou ses parents, ou voilà, quelque chose qui est vraiment le plus cher, je pense que c'est son enfant. Что самое важное вот именно для вас? Именно просто вот для вас в целом, что для вас важно в жизни? Ваш ребенок, семья, может быть, что-то, родители, родственники? Нет, ну, конечно, в моей жизни там важен, я люблю сына, но я не люблю, когда что-то замыкается в чем-то. Наверное, просто я рада, что у меня есть те, кого я люблю. Это близкий круг людей и родных. Наверное, так. J'aime vraiment mon fils, mes proches, et je suis content que j'ai la possibilité de les voir, de parler avec eux, de vivre avec eux. Donc c'est sa famille, c'est ce qui est le plus important dans sa vie. То есть ваша семья, что для вас самое важное в жизни? Да, для меня важна семья, а потом, наверное, любимая работа. Для меня вообще любовь, она выражается во всем. В родных, в друзьях, в работе, к людям, к дому. Ну, как бы от этого зависит моя энергия. J'aime vraiment, en première place, j'aime ma famille, puis j'ai mon emploi, et
j'aime vraiment mes amis, mon travail et voilà. Да. Et ma vie dépend de mes proches, de mon travail. Qu'est-ce qui vous fait rire ou pleurer? Что вас заставляет смеяться или плакать? Смеяться или плакать? Ну, я такая сентиментальная достаточно. Наверное, плакать, какая-то любовь, животные, смешные ситуации. Ну, все как обычно. А смеяться... Да много что смешно по жизни. Даже наша ситуация. Je suis assez sentimentale et l'amour, les animaux me font pleurer et tout ce qui se passe avec moi et même que je suis ici, ça me fait un peu rire. Quand vous êtes ici, ça vous fait un peu rire? Как вы здесь, наша эта ситуация, вот как мы сейчас здесь, Ну, она это вас заставляет забавная. смеяться. Конечно. C'est trop amusant pour moi. Pourquoi? Почему? Ну, двое мужчин, я в центре, нужно собраться в кучку, что-то себя представлять, и все как-то так, немножко комично. Il y a deux hommes et je suis au centre et je dois me concentrer et je dois dire quelque chose. Voilà. Et cela me fait rire un peu. D'accord, d'accord. Elle aime la compagnie des hommes? Вы любите вот компанию именно людей? Очень, я вообще душа компании, я люблю посмеяться, и я люблю пошутить. J'aime faire des blagues, voilà, de dire des blagues et j'aime vraiment passer le temps dans une compagnie de gens. De gens, ah oui, de gens, oui, c'est des gens en général. En général. Ne faites pas peur à ces chers messieurs. Alors, si vous pourriez passer une journée dans la peau d'une célébrité, ça serait qui? Если бы вы... Si elle pourrait passer la journée dans la peau... Если бы вы провели бы день в коже кого-то, кто бы это был? В коже кого-то? Ну да, в коже какого-то, например, персонажа, может быть. Персонажи — это животное или это человек? Cela peut être un homme ou un animal. Un animal? Un animal. Oui, si elle veut, bien sûr. Если вы хотите туда. Да. Ну, такая задачка серьезная. C'est trop compliqué. А можно два? И животное, и человек. Et on peut donner deux réponses, un homme et un animal. Если животное, то есть я бы хотела быть птицей, вот, каким-нибудь орлом, чтобы летать высоко и все видеть. А если человеком, наверное, я хотела бы... Ну, это смешно, наверное, звучит. Ну, что-то из разряда Древней Греции, может, даже замахнуться на Александра Македонского. Et si j'étais un animal, je voudrais être un oiseau, voler en haut et voir tout ce qui se passe dans la terre entière. Et si j'étais un personnage historique, je voudrais être Alexandre Macédonien, je ne sais pas. Oui. Et la Grèce antique. Oui, elle aime l'aventure. Elle aime voyager, elle aime... Вы любите путешествовать, приключения? Да, новые впечатления, ощущения, новые страны, мир совсем под другим углом посмотреть. J'aime découvrir les pays les plus éloignés, découvrir quelque chose de nouveau, quelque chose, ce qu'il n'y a pas ici. Elle est très indépendante. Вы очень независимы в плане путешествий. Ну да, я очень не люблю, когда меня так держат на поводке. Я люблю сама везде все. Je n'aime pas qu'on me bloque et qu'on m'empêche de faire quelque chose. Je suis indépendante. Êtes-vous prêt à partir avec un homme et vivre dans son pays? Вы готовы уехать вместе с мужчиной и жить в его стране? Ну, если я буду влюблена, и, ну, конечно. Mais si j'étais amoureux, bien sûr, amoureuse. Elle aime son indépendance, mais est-ce qu'elle est féministe? Вы любите свою независимость, но феминистка ли вы? Нет, что вы, боже мой, нет. Je ne suis pas.
Нет, я за то, чтобы было такое здоровое равноправие, но мужчина главный. Je pense que l'homme est un personnage principal dans la famille et voilà. Да. Mais un équilibre doit régner dans les relations, При условии, что он умен. à condition qu'il soit trop intelligent. Cet homme. Глупый мужчина главный, это плохо. Quand un homme n'est pas intelligent, ce n'est pas bon. Quand il est Stupide. ouais, stupide. Ouais, stupide. Là, j'en connais un. Mais bon. Et alors, comment elle vient de rencontrer cet homme et il est reparti chez lui, il est fou d'elle. Et il va lui écrire des mots d'amour parce qu'il va être quand même un peu perdu quand il va arriver, quand il va retourner dans sa petite maison, dans son appartement, il va être perdu. Il va plus savoir comment il va devoir lui écrire. Est-ce qu'il va devoir lui écrire avec des mots, des grands mots d'amour, ou elle préfère qu'il soit plus mitigé, qu'il soit plus calme, qu'il soit plus... Как вы предпочитаете? Мужчина, вот он с вами, например, увидится, он будет немножечко растерян, когда вернется к себе домой. И вот как вы хотите, чтобы он вам писал? Выражал свою искреннюю любовь какими-то огромными сообщениями, словами? Или просто был лаконичен, спокоен в своей беседе с вами? Я думаю, спокойно, лаконичен, потому что излишне вот это меня как-то... Je pense que l'homme doit être laconique, doit être calme, et je n'aime pas quand on lui dit des mots d'amour, etc. Je ne l'aime pas. Elle n'aime pas ça. Donc ça va la faire fuir s'il dit trop de mots d'amour. То есть, это не будет вообще никак. Но я просто считаю, что был быстрый старт, это как петарда, и все. То есть это несерьезно. То есть я считаю, что если у людей что-то завязывать, это обычно какой-то такой спокойный степ-бай-степ какими-то, когда сразу все это. Но меня бы это немножко... Tout doit passer lentement, pas à pas, et sans rapidité, il ne faut pas se presser. Et il va pouvoir lui écrire tous les jours ou de temps en temps. Он может вам писать каждый день или время от времени. Дело в том, что он может, конечно, писать каждый день, только я, должна буду отвечать тем же, а я не очень люблю так вот подписывать. Il peut écrire tous les jours, mais il doit comprendre, cet homme, que je ne puisse pas lui répondre tout de suite. Je n'aime pas être toujours en correspondance. Voilà. D'accord. Ok. Заканчиваем. Да, все хорошо. Да. Все, Можно сказать до свидания. Можно сказать до свидания. До свидания, до новых встреч. À très bientôt, au revoir.